Тимуша. Погладь Мишку. Давай, Мишка, засыпай. Мишка, засыпай, скажи. Спой ему песенку. Какие мама тебе корешковый поет? Спой ему. Колыбельчики мама поет Тимуша, чтоб Тимуша ложился спать. Скажи, а то без... Что ты там смотришь, не покакал ли он? Может, из-за этого не спит? Ты что, хочешь Мишке памперс поменять? Мишка, наверное, не покакал, Тим. У него, наверное, чистая попа. Чистая попа? Ну, Чистая ты проверь, конечно, а то если он покакал, он спать не будет. Да, потому что Тима не спит, если он покакал. Кто ж в какашках будет спать? Ты обними Мишку, обними, да, обними. Вот так, да. Да, мальчик твой любимый. Гладь его, гладь его. Мишка, погладь, да. Нежненько. Да? Скажи, да. Ты уже взрослый, скажи, уже сесть, тебе уже никто не дает, уже скажи им, что ты уже сам должен засыпать, да, Тимочка? Ой, какая у Тимы пижама, у них одинаковая с Мишкой пижама, да? Хочется снять так носок этот, скажи, он вообще не в тему к оранжевой моей Если пижаме. не хочешь спать, так вали отсюда, да? Вали. На кислород. Мне такие тут не нужны. Бах его, да? Вот он, Мишка, лежит возле Тиминой кроватки и Тебе грустит. его не жалко, с Тимой же так не делают, когда он не спит. Скажи, Тиму ругают, когда он не спит, да? А Мишку что? С кем разговаривать? Это ж все без толку. Бах, а не жалко? Ой, Мишка упал. Будешь жалеть Мишку? Тима, а кто кинул Мишку? Поднять тебе Мишку? Тим, кто кинул Мишку? Баба, да? Скажи, баба. Ой, и сразу забирать у мамы фотоаппарат. А тем-тем маме.